канале Сигналь 2. И сегодня, ребятки, у нас обзор на неоднозначный сериал под названием «Леди Баг и Суперкот». Ну или же, как он украинском, он называется «Леди Баг и Суперкит». Честно говоря, я не хотел делать этот ролик, потому что данный мультфильм вообще как-то или мультсериал, не ошибаюсь. И максимум, что меня в нем зацепило, так его старая рисовка в 2D анимешная. Вот это мне больше зацепило, потому что в трехминутной ставке больше контента, чем во всем, мать вашу, сериале, который больше акцентируется на внимании. То есть, знаете, как обычно говорят, в первом сезоне никаких сдвигов Маринет и Эдриана не было, а во втором сезоне хоть какие-то сдвиги пошли. То есть у этого Кот Нуар больше был сосредоточен, Кот Нуар больше с Леди Баг, то есть они были, Маринет и Эдриан, их пламя были больше сосредоточены, как вы понимаете, то есть они были влюблены в разные версии себя. Это, хоть и небольшой сдвиг, но я дам немного плюса этому сериалу, потому что это таки неплохо, потому что это какой-то сдвиг, а то, знаете, в первом сезоне эти зрители начали, почему они никак у них отношения не развиваются. Во втором сезоне и дальше у них отношения прекрасно начали сближаться, Маринет стала больше стала больше себя верить, стала больше, то есть она стала реально настоящей подругой для Эдриана, не стала скрывать свои чувства и начала его наконец-таки приглашать куда-то, и их отношения стали ближе, и они стали полноценными друзьями. Ну а теперь скажу прямо, начну с графики. Графика в данном мультсериале довольно хороша, но это, можно сказать, единственное, за что можно похвалить этот данный сериал. У него денег было влито в него довольно неплохое, довольно немало, но, ребятки, я все равно не могу понять, во что данные разработчики влили деньги в этот сериал. То есть, да, графика хорошая, но именно дальше, конкретно с третьего, второго сезона, пошла самая жара. С первый сезон, он проходной. Я бы поставил преимущественно 5 шестой, это второй, где-то третий, скажем прямо 6,5 баллов, потому что там уже хоть какая-то мешанина пошла, то есть и шура-муры там прошли, и всякое такое. Конечно, я не стал бы критиковать данный сериал, но я пару серий видел. И не надо, если кто-то не посмотрит это видео, и не критиковать. Просто я не посмотрел данный сериал не потому, что мне лень, а потому что он меня не привлек. Это, опять же, как и сказал ранее, меня больше привлекла 2D стилистика анимешная. Кто-то, конечно, в обзорах про этот сериал говорит, что типа 2D не идет этому сериалу в разрез. Но я так скажу тем людям, что в трехминутной сцене, вот этой, которая сейчас вы видите на плане, вот больше смысла, чем во всем, прямо первом-втором сезоне, потому что больше раскрывается. Мне очень обидно на самом деле, потому что, знаете, мне больше нравится вот такой визуальный стиль, это Леди Баг и Суперкот. А честно, ребятки, я не знаю, что характер этой, как его, Маринет, я максимум что могу сказать, это просто обычная парижская девочка, которая есть свои проблемы, которая увлекается Эдрианом. Почему она еще увлекается им? Потому что он один из богатых, он вообще самый богатый, он как сын этого богатого человека. И в первом сезоне она даже не могла его пригласить мать вашу на коктейль. Простите, конечно, что я перехожу немного на ругательство, но я не могу, поверить в это. Насколько, надо быть стеснительным, что у тебя даже подружка говорит,
Давай, прежде чем, блин, ховаться в кустах, ты его это на коктейль пригласи. Ух, Ольга прям. Ничего мне не скажет, что здесь. Так что да. Это ясно, ребята. Да. Это, ребят, да, мне просто обидно, что данный сериал, он имеет большой потенциал, но лично по мне, ребята, что этот сериал просто проходной. Ну, на один раз. Можно его просто посмотреть там один, там два, но опять же, знаете, я вот что заметил про это вообще сериале, что больше фанбаса принадлежит именно как суперкоту, потому что тут больше собрались девушки, которые фанатеют суперкота, типа ой, котик, несексуальный кот, потому что рисуют фанаты ему, а с Лейбаном особо не связано, то есть в особенности даже в этом сериале нету как такового, блин, начала, типа не сказали, блин, откуда у наших героев эти пламя. Нет, чтобы как, допустим, в каком-нибудь Бентене, типа, ну, типа, что вы ж не удивитесь, почему в самой первой серии у Бена нету сначала самой первой этих часов, и он, это как его, уже не превращается в супергероя, он самый обычный мальчишка. Конечно же, с самого начала нам должны объяснить, как у него появились эти часы, или что появились в тех же Бакуганах. Как Дэн встретил Драга, и как они там начинают бороться за свободу Бакугана, всякого такого. Вот в этом сериале особо такого нет. Нет, чтобы в реале показать, блин, как они встретились компании, и просто... Не, конечно, там есть что-то наподобие, но в середине, по-моему, во втором сезоне, типа, им подсунул какой-то этот дед, которого тоже есть свое пламя, и вот этот вот, как его, бражник, который на самом деле отец Эдриана, вот это да! Хотя бы мне просто нравится, просто, знаете, тупость сериала, просто ему что, так не лень, блин, подниматься каждый раз, блин, на эту башню и говорить этому, которому захватывает типа обиженца, типа, да, захвати ты уже наконец-таки эти ихние талисманы. Зашибись, блин. Нечего мне сказать. Да, ребята. Я раскрыл немного, естественно. Хоть я и пару серий посмотрел, но опять же, ребят, я, блин, знаю очень много фактов, связанных с этим. Так что, лично по мне, реально, в этого сериала огромный потенциал, но мне больше всего нравится рисовка именно в аниме. Что-то нужно мне загадать неправду, блин. Ну, честно, ребятки, у каждого свое мнение, так что вот так вот. Ничего не чувствую. Так что да, ребятки, бражник этот, ну, если вот такой себе, это чисто тем. И не открывается именно зачем мы эти планы, вот, точнее, талисманы суперкота это и как его и Маринет. По поводу того, что просто нравится, как они, как Маринет и как его Эдриан не узнают друг друга себя в маске. Нет, кто-то скажет, что типа ты не прав, типа это так должно быть, что супергерой, когда делает маску, они не должны себя узнавать. Но просто лично по мне это вот малёха напоминает мне это Леди Баг и Суперкот, Человека-паука 2003. У них разные характеры становятся, то есть у них другие характеры. Это такое ощущение, будто не, я понимаю, что как бы вот эти вот пламя, когда они превращаются, типа под их контроль берут их пламя, типа это не они все делают, но такое ощущение, будто у Марины, это Леди Баг и Суперкота, у них есть свои характеры, будто это не они. Вот реально, как у Человека-паука 2003, вот будто у Человека-паука это свой характер, в отличие от Суперфактора. Ну, ребят, честно говоря, к чему вся суть? Я сейчас перехожу, собственно, на это будет один из коротких
обзоров на моем канале. Но, опять же, по мне этот сериал очень переоценен. Как сериал, он хороший, мне нравится больше в аниме. И в аниме, я честно ему, если бы он был бы в аниме, я бы ему поставил бы 8,5 баллов. А так, на данный момент я ему могу поставить, ну, давайте, чтобы никого не обижать, я поставлю, ну, 5,5 баллов. Чисто на средняк. Так что да, чтобы никого не обижать, 5,5 баллов. Потому что, ребятки, вот так. Потому что мне этот сериал, ну, не запал. Конечно, кто-то мне может какие-то понты предъявить, но опять же, ребята, мое мнение. Мне этот сериал не запал. У меня есть множество аниме, которых я смотрел, и опять же мультфильмов, которые я могу, опять же, будут на моем канале, я буду еще обозревать, и я вам расскажу про эти сериалы, чем они мне западают в душу. Я вам предъявил парочку вариантов, которые рассказывают именно откуда у них, что они, как они. Ну, что ж, вот. Я рассказал вам немного про этот сериал, так что рассказал его минусы, плюсы, то есть графика хороша, это и хорошо у этого сериала именно то, что во втором сезоне уже начались какие-то эти уже продвижения, это любовной линии Маринет и Эдриана. Да. Так что да. Вот это вот хорошо. Не знаю, кому понравится этот ролик, так что надеюсь, вам понравилось это видео. Если так, то чем бы не поставить лайк, не подписаться, хотя по-любому кто подпишется, потому что я вот видел на мою что у меня было 38 аудитория, честно, 35. Ну что ж, дорогие друзья, всем спасибо за просмотр. С вами был Темный Лисенок 2. До скорой встречи, скоро увидимся. Всем аливидерчи и с наступившей вас Пасхой. Всем пока-пока, пока-пока, пока.